Всем привет, с вами опять я, Егор Гонков, и сегодня я буду снимать видео про своего кота. Сначала нам нужно его найти. Он любит у меня в разные места прятаться. И я планирую сделать несколько частей про своего кота. Вон он там сидит, вам его не видно сейчас. Сейчас я его отсюда выманю. Иди отсюда. Вот он. Давай! Ой, он меня укусил! Какой страшный кот! Смотрите, какой он. Вот его лицо. Он вообще сейчас агрессивный. Боится меня. У нас он такой непородистый, обычный. Вот такой вот. Бело-серый. Я с ним играю разными штучками. Например, вот для него игрушка. Такой ежик. Вон он вылез. Смотрите, давайте сейчас мы в него из пистолета постреляем. Так. Вон кот. Мимо. Я почти в него попадаю. Все, что ли? Блин, а у меня пули кончились. Почему? Ну, к сожалению, у меня кончились пули. Давайте сейчас все на паузе соберу, потом продолжим. Внимание, у меня проблема. Я кота потерял, пока перезаряжал пушку. Странно. Странно. И где же он? Все переворочено. Блин, какой же у меня бардак-то тут. Ой, может он тут? Нету. За диваном его нету. Хотя как он может быть там оказаться? Вот он! Вот он! Сидит здесь. Спрятался от меня. Спрятался. Ну, выходи отсюда. Он сюда пошел. Смотрите. Вау. Да уж. Ну, что-то мой кот сегодня не настроение. Мы даже с ними в подушки не поиграли. Вон там сидит он. Выключено все. Ну, думаю, мое видео подходит к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока-пока.